Сегодня поставил Акропович на свой мотоцикл, ну, мопед. Это Альфа 110, по поршням можно меньше 110. Написано 107 сантиметров в квадрате. Вот. В общем, поставил Акропович. Вот. Он приварен здесь, потому что как бы крепление на резинке. Были попытки сделать крепление сюда, вот поставить пружинку, но они отваливались, поэтому надо будет заварить эту дырку, ну или чем-то прикрыть, потому что через нее выходят газы. Вот, немножечко. Ну и чё? Я не устранил дребезжание в дугах, в переднем крыле и в заднем, поэтому будет небольшое дребезжание. Также рассыпалось крепление стопоря, и из-за этого он будет тоже дребезжать. Вот такие дела. Вот, поэтому я предлагаю сейчас его завести. Да его послушать, как звучит, да и стоит ли его сейчас ставить. Втыкаем зажигание, выключаем, да и заводим.